Что такое украшения в танго и как они могут добавить выразительности вашему телу? Вообще все украшения – это вся вы, все ваше тело. И если даже вы, не используя ноги, будете в аргентинском танго использовать бедра, вот так, это тоже будут ваши украшения. А если мы спустимся к ногам, то даже поведя бедро в эту сторону, вы можете спокойно сделать украшение вот так, ногой. Это есть адорнус. Адорнус в аргентинском танго. Но самое важное, адорнус – это вы. И вы украшаете весь танец. И чтобы танцевать аргентинское танго, нужно очень любить себя.